имя Иисуса Христа. Аллилуйя. И народ Божий, давайте мы будем сейчас молиться и будем молиться за нашу страну и провозглашать эту Божью победу. Мы не приходим и не просим у Бога. Мы утверждаем Его победу. Он победил, победил беззаконие. Он победил тьму. И Он есть свет. Свет, который победил тьму. И мы провозглашаем свет Божий в Украине, на нашей земле. И мы утверждаем Его победу. Мы утверждаем Его мир. Мы утверждаем Его славу. Во имя Иисуса Христа. Отец Небесный, мы благодарим Тебя, благословляем Тебя, превозносим Тебя. Мы благодарим Тебя за Твою безмерную любовь. Мы благодарим Тебя за то, что Ты творишь, созидаешь и утверждаешь жизни народа Украины во имя Иисуса Христа. И пусть Твоя слава, она является во всей полноте. Мы приносим престолу Твоей благодати этот народ, эту землю во имя Иисуса Христа. И Ты твори волю Твою во имя Иисуса Христа. И пусть Твой божественный свет, Твоя божественная слава, Твоя божественная сила, она является во всей полноте во имя Иисуса Христа. Восстань, светись, Украина, ибо пришел свет Твой, и слава Господня взошла над Тобою во имя Иисуса Христа. И пусть Твоя благодать, благодать на благодать, она изливается не мерой. И мы, Господь Бог мой, Господь, как Твои дети, как Твои воины, мы облекаемся Тобой, могуществом Твоей силы. И мы, перепоясывая наши чресла поясом истины, облекаемся в броню праведности, обуваем наши ноги в готовность благовествовать мир, одеваем на голову шлем спасения, берем в руки щит веры и в уста влаживаем меч духовный, Слово Твое. И мы берем власть в духовном мире на украинской земле. И мы связываем и разрушаем всякое беззаконие. Дух войны, дух смерти мы связываем и поражаем в голову во имя Иисуса Христа. Мы связываем и разрушаем во имя Иисуса Христа всякое беззаконие во имя Иисуса Христа на нашей земле. И мы утверждаем божественный свет, власть и силу. Мы связываем, разрушаем всякий дух смерти во имя Иисуса Христа. И мы освобождаем дух жизни, Божьей жизни, силы Божьей на нашей земле. И мы благодарим Тебя, славим Тебя и прославляем Тебя, величаем Тебя, превозносим Тебя. И мы благословляем власти Украины. Мы благословляем президента, благословляем, Господь Бог мой, депутата, благословляем каждого, Господь Бог мой, генерала, офицера, каждого солдата. Мы благословляем во имя Иисуса Христа. Бог мой, каждого дипломата, Господи, Ты твори волю Твою в силе и славе Твоей. И пусть Твоя божественная благодать, благодать на благодать, изливается не мерой во имя Иисуса Христа. О мой Бог, Господь Бог мой, мы высвобождаем Твое Слово на Украину. Мы благословляем, Господь, сироту и вдову, униженного, уничиженного. Мы благословляем каждого, Господь Бог мой, украинца, каждого человека в Украине во имя Иисуса Христа. Благослови, благослови, благослови каждого, Господь, кто, Господь Бог мой, в оккупации. Благослови каждого, кто уведен в плен. Благослови каждого, кто рассеян, Господь Бог мой, и находится за пределами Украины. Бог мой, Господь, Ты, Господь Бог мой, наполни светом Твоим, любовью Твоим, миром Твоим. И пусть Твоя благодать, она изливается не мерой. И мы высвобождаем, Господь, Твое Слово. Твое Слово, Господь Бог мой, на Украину, на украинский народ. И Ты, Господь, наш пастырь. И мы ни в чем не нуждаемся, ибо Ты покоишь нас на злачных пажитях и водишь нас к водам тихим и подкрепляешь души наши ради имени Своего. И если идем долиной смертной тени, то не боимся зла, потому что Ты с нами. Ты с нами. Твой жезл и Твой посох – они успокаивают нас. И Ты приготовил трапезу в виду врагов наших. Ты умастил елеем головы наши, и чаша наша преисполнена. Так благость и милость да сопровождают нас во все дни жизни нашей. И мы пребываем в Доме Божьем все многие дни. И мы благодарим Тебя, Господь, славим Тебя и прославляем Тебя. Мы благодарим Тебя, Господь, за Твою безмерную любовь, за то, что Ты творишь, созидаешь и утверждаешь на этой земле. Бог мой, Господь, и если Ты за нас, кто против нас?
И ты Бог, который любишь правосудие. Ты ненавидишь грабительство с насилием. И мы, Господь Бог мой, Господь, связываем и разрушаем всякое грабительство и насилие в Украине, в украинском народе во имя Иисуса Христа. И высвобождаем Твой свет, Твою власть и Твою силу. И Ты, Дух Святой, совершай эту работу в силе и славе Твоей в каждом сердце. И Ты, Господь Бог мой, твори волю Твою. Мы призываем милость Твою, дух покаяния. Бог мой, Господь, дух покаяния и милость Твою на украинскую землю, в украинский народ. И пусть Твоя божественная слава, Твоя божественная сила, Твоя безмерная любовь, она переполняет, Господь, каждое сердце. И мы благодарим Тебя, славим Тебя и прославляем Тебя, величаем Тебя, превозносим Тебя. И мы благословляем Израиль, благословляем израильский народ, благослови. И мы говорим: мир в Израиле, мир в Израиле во имя Иисуса Христа. И мы связываем и разрушаем всякий дух терроризма, всякий дух войны и смерти во имя Иисуса Христа. И высвобождаем дух мира Божьего, шалом Божий на Израиль, шалом Божий, мир Божий, и пусть слава Божья, она будет явлена во всей полноте. И мы благодарим Тебя, любим Тебя, славим Тебя и прославляем Тебя, величаем Тебя, превозносим Тебя. И мы отдаем в Твои святые руки, Господь Бог мой, израильский народ и эту землю, Господь Бог мой, и Ты прославься, возвелиться Ты в Твоей силе и в Твоей славе. Мы любим Тебя, славим Тебя, прославляем Тебя, величаем Тебя, превозносим Тебя во имя Иисуса Христа. Аминь. Халилюя.